В Советском Союзе при огромном потенциале так и не смогли создать идеальный легковой двигатель. Почему? Огромная бюрократия тормозила инновации. Любое новое решение проходило бесконечные согласования и проверки, что замедляло прогресс. Но это не единственная причина. Качество производства часто уступало количеству. Заводы были ориентированы на массовое производство, а не на качество. Это приводило к выпуску продукции с дефектами и снижало надежность. Технологический обмен с Западом был ограничен. Железный занавес изолировал СССР от новых технологий и материалов, что тормозило развитие инженерной мысли. Отсутствие конкуренции тоже играло свою роль. Без внешнего и внутреннего соперничества не было стимула для улучшения и совершенствования. Советские инженеры действительно старались, но множество факторов препятствовало созданию качественного легкового двигателя.